Тарам там тарам. Тарам там тарам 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 тарам. Тарам. Тарам там тарам. Тарам там тарам. Тарам там тарам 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 тарам. Тарам там тарам. Тарам там тарам. Тарам там тарам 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 тарам. Короче, темка такая, приходит мне повестка. Дескать, в армию пора, возраст-то не детский. Я, конечно, дерзкий, но тут закрутилась канитель. На выбор армейка, либо сесть лет на 7. В военкомате пати хожу по докторам. 60 кг и дозуха пару грамм. Ухо, горло, нос, проверка зрения. Хирург, рост, психика, замеры давления. Комиссар поставил печать, все по правилам. Я идеальный кандидат для службы в армии. В коридорах доходяги с мамками на нервозе. Но нагана на спокойнике, ну а хули елозит. Дома ебать радость, ну наконец-то, слава богу. Поживем спокойно целых 2 года. Устроили проводы по-настоящему народные. Море, пойло плюс кайфы природные. Короче, гуляния в русском стиле. Пили, курили, потом медленные мутили. Винтили руки, били сапогами в лица. Стрёмное утро, похмелье в милиции. Вокзал, перрон, вагон, стучат колеса. Подо мной на полке храпит пьяный поц обоссанный. Кто-то напевает шансон в полголоса. Чешу лысую голову, вспоминаю волосы. Да я не в напряг, любую тему осилю. И поэтому служу России. Я не виноват, вы меня сами попросили. И поэтому служу России. Я против мусоров и всякой там педерастии. И поэтому служу России. Красный, белый, синий. Да я в любом состоянии готов служить России. Настроение в формате жесткого похмелья. Вояки-звери затеяли построение. По машинам 2 часа, жесткой яйцетряски. Вокруг коллектив непонятные масти. Добрались до части, опять построение. Строй, смирно, равнение! Жирный полковник, набрав кислороду, пихнул молодым дремотную патриотическую блевоту. Я промотаю пленку, ничего интересного. Присяга, пиздюли, тема всем известная. Мне повезло, попал служить в часть по снабжению. Смекнул мигом, здесь я наведу движение. Ровный пацанчик нигде не пропадет. Дёг дёгтем, но я привык мутить мед. На месте нашлись 2 земляка, старослужащие. В вопросах мутных родственные души. Сперва навели бартер с дизельным топливом. На поднятые устроили пиздатые пати в коптерке. Потом с пищевого склада подрезали масло. Взяли в доляшку прапорщика Кудасова. За забором сформировалась нихуевая сеть. Все что угодно, брат, как 5 сек. Замаячил на горизонте неслабый Герыч. Дело пошло веселее. Так точно! На медленном подвис весь батальон. Гоним по венкам афганский бульон. Доза росла, увеличивались хищения. Наш батальон присыпает на построении. Все идет с молотка, когда кумарит армия. Продукты, матрасы, обмундирование. Потарчивает вся часть на супердозе. Молодые по легкому, деды в коматозе. Передоз у капитана Сунина от жадности. Откачали, этот Вася нам еще понадобится. На сделку с коллективом не шел прапорщик Ванин. Угрожал нам, пугал нас гауптвахтой. Но мы-то знали о его тайной страсти. Прапорщик был злостным педерастом. Сколотил с вялыми солдатиками гей-кружок. И ходили долбиться в жопу на соседний лесок. Короче, при помощи видеокамеры состряпали компромат на всю эту компанию. Прапорщик нам передал печати и бланки. И мы зажили, как не жили на гражданке. Все, что лежало, висело, стояло, елось, пилось, забивалось, пилилось, горело, красило, передвигалось. Нами бессовестно запускалась в отрасль тотального, качественного, жесткого тарча. На полную мощь качает наша лавочка. Мамочка приехала, не узнала сынулю. Скинул 20 килограмм, втыкая, опускает слюни. Да я не в напряг, любую тему осилю. И поэтому служу России. Я не виноват, вы меня сами попросили. И поэтому служу России. Я против мусоров и всякой там педерастии. И поэтому служу России. Красный, белый, синий. Да я в любом состоянии готов служить России. Правда, когда прибыла проверка с генералом Дудко, мягко скажем, было как-то неловко смотреть в его озадаченные свинячьи глаза. Где полковник, козлы? Я ж вас всех по трибунал! Забыл упомянуть, что полковник лежал в госпитале на последней стадии цирроза. Оставил часть на совести капитана Сунина, который сейчас стоял перед генералом, насунувшись в полном хламе, присыпая, нагло заявляет: товарищ генерал, да все нормально, не надо так шуметь, приберегите гланды. Я что, за имущество отвечает прапорщик Ванин?
Ванин, понимая весь ужас ситуации, стоит, трясется, желая окопаться, проклиная про себя пидораса, армию, нас и то, что с нами связался. Но верхом цинизма была генеральская Волга, которая ушла барыге Леве в счет погашения долга. Долго генерала откачивали в санчасти, его в конец убила наша фраза: «Не в Волгах же счастье!» Короче, был трибунал, летели головы, прапорщика на нары, полковника уволили, капитан по собственному на гражданку, а меня и пацика в Таджикистан на погранзаставу. Понимаешь, Жора, тут есть где развернуться, так что домой не скоро вернусь я, останусь тут служить родине по контракту. Письмо сожги, братка, встречай контрабанду. Да я не в напряг, любую тему осилю, и поэтому служу России. Я не виноват, вы меня сами попросили, и поэтому служу России. Я против мусоров и всякой там педерастии, и поэтому служу России. Красный, белый, синий, да я в любом состоянии готов служить России.